Сегодня в Орловской области зафиксирован 241 новый случай заражения коронавирусной инфекцией. Выздоровело за сутки 96 человек, а скончалось 3. На выходных в прямой эфир в одной из социальных сетей вышла врач больницы скорой медицинской помощи имени Семашко. Она рассказала о ситуации, происходящей в учреждении. У нас уже которую неделю не умолкают сирены скорой помощи ни днем, ни ночью. И если раньше тотальная двухсторонняя пневмония для больниц это были редкие пациенты, это пациенты с тяжелой сопутствующей патологией, истощенные, ослабленные, то на сегодняшний день это каждый второй, третий пациент, возрастная категория от 30-60.